Привет, мастера и генералы! Хвастайтесь, кто уже успел разблокировать башню Некроманта и затестить ее в своей колоде. Народ, сегодня абсолютно спонтанное видео. Мне в комментариях писали: чувак, а ты запишешь видосик, где ты проходишь ивент? И я такой думаю, а чё ж нет, чё ж не записать, можно и попробовать. Как вы уже знаете, билетики на прохождение ивента можно получить как в ежедневных и еженедельных призах, ну то бишь как бы выполняя, да, там определенную категорию пунктов. Также эти же билеты игровые можно получить и в боевом сундучке. Хоть что-то полезное может порой выпадать из этого самого боевого сундучка. И по большому счету у вас есть все общее необходимое количество карт для того, чтобы закрыть полностью ивент и получить гаранта карту. Но как это сделать? То бишь мало иметь билетики в своем ивенте, их еще необходимо обналичить, а для обналичивания необходимо, понятное дело, победить соперника, который также желает получить своего гаранта и тоже как бы закрыть билетик и максимально по возможности опередить вас в уничтожении врагов по волне. Друзья, у меня на самом деле, возможно и у вас также, имеются три, да, там колоды как бы вот, и каждая из этих колод у вас может иметь свою определенную стратегию там или какие-то свои определенные заклинания и определенные тактики и стратегии. У меня вот также эти три колоды имеются. Первая у меня основная, я там в принципе ей отыгрываю все боевые матчи. И вторая колода, это у меня как раз колода для ивента. У каждого она своя, у каждого она разная. И на самом деле, вот играя в эти ивенты, друзья, я понимаю, что стратегий довольно много. И каждый даже разнообразие тех или иных башен, которые выбирают, оно также на самом деле велико. В моей колоде на ивент идут казармы, это варвары, ну то есть тоже такая обязательная нынче при балансе база такая, да, как бы башня, которая не только имеет функцию задержки, это как варваров, но и также у них довольно хороший дамаг и прекрасно бьют по воздушным, даже несмотря на то, что после последней обновы воздушных немножко ослабили. У меня есть лучники, опять-таки, да, такая вот как бы основа для контры летунам. И у меня есть мушкеты. Я на самом деле практически ни на какое сражение не иду без этой башни. Она у меня довольно хорошо вкачана. И я считаю, что применение этой башни довольно как бы разнообразно. Ну и некромант, друзья. Некромант — это та башенка, которую сейчас, вот именно на данном этапе, в данный момент, в данном событии, может получить каждый из вас. Поэтому подбирайте стратегию и отыгрывайте соперника. Что как бы вот в плане построения стратегии, что вам, скажем, поможет вот в получении вот этой заветного этого свитка и обналичивания билета? Карты разные. Поэтому, друзья, заходя каждый день, вы ну, как бы смотрите на географию карты и подбирайте для себя максимально ну, такую удобную, да, то бишь есть карты, которые, ну, на которых играется прям просто в удовольствие, и соперников можно, ну, разваливать просто спокойно. С учетом того, что максимальный уровень 5, и за это разрабам респект, то есть как бы стараются делать максимальный баланс, максимально ровную, да, колоду, подбор, и чтобы соперники имели где-то вот похожие, ну, силу той или иной колоды. Что касается башен, вы можете, не берите башни дорогие, друзья, потому что для того, чтобы прокачать дорогую башню, это вам где-то необходимо, да, там дойти до 5-6 волны, то бишь чуть ли не до босс-файта. Честно вам признаюсь и скажу, за все время, которое я играю в ивенте, это имеется в виду и прошлые 2 недели с Берисадом, и сейчас, я лишь раз доходил до босс-файта. И это было эпическое сражение, просто против меня играл соперник, который спамом меня просто бомбил архимагами, и мне пришлось менять стратегию. И опять-таки, друзья, вот контроль
в тот момент у меня выступили именно мушкеты, потому что я перестроил свою стратегию, у меня было достаточно монет, я поставил мушкеты и артиллерию, и именно этим аспектом я вот дожил до последней волны, счет был 3-1, меня просто он архимагами просто сносил по полной программе. Я думал, что все, хана, как бы проиграю. Но дотянул до босса, и мушкеты просто вот спасли мне катку, и по итогу как бы свиток я получил, просто у соперника босс прошел раньше. Поэтому, в принципе, выстраиваете стратегию в зависимости от карты и, ну вот скажем, от того же самого противника. То бишь, если у вас катка быстро играющая, да, то есть у вас башни такого вот атакующего аспекта, и у вас вообще, ну вот, да, характер вашей колоды, вашей игры, он такой агрессивный, атакующий, то не берите башни дорогие, типа Теслы, Батлмехи, ну, они реально тут не играются. Берите башни более скромные, но при этом с хорошим функционалом. Например, вот те же самые королевские лучники. Прекрасная башня в ивенте, которая хорошо бьет и по воздушным, как бы по воздушным вообще прекрасно. Ну и в принципе может как бы убрать и мобов с ну не очень высоким, скажем, уровнем здоровья. Берите магическую башенку, вы можете брать в принципе. Если вот у вас пока нету как бы некроманта, берите архимага. Архимаг это реально имбовая башенка на сегодняшний момент, особенно в ивенте. То бишь ее вот этот скилл на ТП, ну на телепортацию мобов сопернику, это прям просто, ну, имбище, и на самом деле даже многие играют спамом именно этой башни. Поэтому если у вас есть эта башня, смело можете ее брать, она вам железобетонно поможет. Я не раз наблюдал, как соперники брали себе в колоду башни с саботажным навыком. Например, брали гномью артиллерию и станили мои башни, или брали дворпу, да, и опять-таки тоже той же самой саботажным навыком брали и блокировали мои башни. Либо же, друзья, брали ледяного друида. Прекрасная башня, тоже прям просто замечательнейшая. Я обожаю эту башню. И да, что вы думаете? Правильно, просто прокачивали ее на максималочку и спавнили на меня вот того вот ледяного монстра. Ну, то бишь, как бы дополнительный юнит, с которым тоже необходимо сражаться и с которым тоже, на которого тоже необходимо тратить время. Не начинайте игру с постройки, да, там как бы вот, ну, с раскидывания башен по всей карте. Вычислите место, откуда у вас будут идти бусты. Ну, то есть, с какой именно, с какого окошечка, да, выставляйте там рядышком геройчика, вторую позицию перекрывайте башней одной. Ну, вы, в принципе, это можете вот наблюдать по моей даже стандартно-базовой стратегии. Я ставлю героя у одного выхода, башню я ставлю у другого выхода. И не смотрите на то, что у меня дракон. Вы можете брать, на самом деле, и любого вашего там любимого игрока. Это может быть и Элора, это может быть и Дидра, это может быть и Алерия, то есть как бы это может быть и Веспер даже, которого вот немножко понерфили, но при этом он тоже довольно играбельный в ивенте на самом деле. Там старайтесь, чтобы у вас был и магический, и физический урон, но опять-таки не берите дорогие башни, даже если у них там мощный дамаг. Берите заклинание, желательно одно атакующее, это либо метеорит, либо удар молнии, если оно у вас есть. И берите заклинания, которые максимально эффективны на снижение брони и уменьшение здоровья мобов. Вот у меня, например, это саботаж и полиморф. Вы тоже можете это наблюдать. Прекрасные заклинания, которые прекрасно и замечательно играются в ивенте. Вы можете брать стан, вопросов нет. Там и полиморф, например, да, так скучковали, зарядили, уничтожили. Можете брать замедление на заморозку. То есть вот, но старайтесь брать такие вот заклинания, которые будут дебафать как бы определенные навыки того или иного моба. Особенно это что касается брони. Почему броня, друзья? Идем с вами к бустам. Бусты тоже берите максимально, ну, такие вот как бы неприятные. Не берите заморозку, не берите там усиление дамага, не берите усиление метеорита, не берите, ну, какие-то такие, да, там, ну, бусты обычные, да, которые вы, например, выбираете в обычной стандартной катке. Но при этом, опять-таки, повторюсь, смотрите на какие есть башни у вашего соперника, особенно архимаг.
Это важно, потому что вы можете взять големов, и соперник, если успеет прокачаться, и как бы вот вкачать скилл Архимагу, и будет вам как бы отправлять этих же ваших големов, которых вы берете. Но в любом случае это максимально эффективные бусты. То бишь это големы каменные и вот как у меня вот, например, да, магический. Это матриарх, тоже прекрасный. Летающие бусты тоже замечательные. Хоть их немножко понерфили как бы, но тем не менее они тоже хороши, потому что на них необходимо обращать внимание. Берите колдунов, вот этих вот шаманов, да, которые там током валят. Прям просто это, ну, они очень классно играются, замечательно тоже. Потому что у них урон, они могут вам героя снести, пехоту, и в принципе с ними приходится возиться. То есть берите бусты, над которыми ваш соперник, ваш противник будет залипать. То есть как бы он будет тратить и терять на них время. И буквально эти вот банальные, элементарные такие вот, да, рекомендации, советы помогут вам, ну вот, преодолеть сопротивление вашего противника, обналичить билет и получить свиток, благодаря которому вы сможете как бы себе вот закрыть гаранта и взять некроманта. Кстати, напомню, в этот раз количество свитков, необходимых для получения гаранта, уменьшилось. То есть, если на Берисада необходимо было 40, то на некроманта надо всего, ну точнее 60, на некроманта надо всего лишь 40. И я уверен, просто уверен, что каждый из вас сможет закрыть гаранта за эти 2 недели. Потому что 40 свитков, 40 побед, даже без доната, друзья, это немного. Я в вас верю, вы просто молодцы, красавцы, и просто самые-самые-самые лучшие и респектовые генералы. Поэтому я уверен, что вот, знаете, как скоро во всех кинотеатрах, а я думаю, что скоро во всех колодах у каждого появится эта прекрасная башня, которая действительно на уровне с Архимагом играется в ивенте великолепно. Друзья, берегите себя и до новых включений. Па-па!